Итак, мы сейчас находимся, друзья, это вот, что называется, вот эта самая телевизионная кухня, о которой мы так много рассказываем в последнее время. Это холл нового канала. Вот если вы приходите на новый канал, по адресу Тургеневская, 25, то вы попадаете именно сюда. У меня возникает вопрос к Роману. Роман, кто стоит сейчас за вашей спиной? Это Поварята? <laughs> Якщо це кухня, то в нас там поварята. Так, каже, а ви шеф-повар, ви... як я розумію? Шеф-повар -шеф у нас є. Я... Андрій генерал... Шамбанов. Генерал... За нами стоять, я, За нами я, стоять я... фани. Любі в Любі молоде. Руки вгору. Це ж це ж це ж, це ж мої. Мої вообще любимі люди любими люди. Почему? Поясню. Тому що ми е, цього тижня працюємо за Любімова. Ну я би так не обовчав, ну, я би сказав, що ми я все, я я за любимого, Тобто я маю показувати це до неділі. Точно я з цим сердечком піду на фабрику 4 для того, щоб його кидати на сцену. Як це робили всі фани любимого в неділю минулу, але ось цієї неділі вирішиться доля двох фабрикантів, які потрапили в номінацію. Це Денис Любимов. Поддерживаем Вавилон! А -а -а -а! Слушай, у них такой тренинг хороший. Я думаю, что они за шахтера болеют. Вот так вот. А ну еще раз. Давайте еще раз так. На 3-4. Тобто <кол tua> нам уже подиграет Андрей Шабанов. Да нет, Пепорисон я в на целях. <с Saiyan> я в целях. Да, нет, так. Роман, ну что же вы вот это вот тянете одеяло на себя? Друзья, еще раз напоминаю вам о том, что на этой неделе, на этой неделе, после прошлого концерта на «Фабрике звезд 4» два человека попали в номинации, это значит, что на этой неделе, в это воскресенье, один из них покинет «Фабрику». Кто же им будет, Денис Любимов или Дима Каминский? Ну, вот в начале недели мы с Ромой поделили конкурсантов, номинантов, что называется. Андрей Шабанов им будет. Да ну что-то я вообще в «Фабрике» не принимаю участия. Я выше этого. Итак, Роман Скрипин, он болеет за Дениса Любимова. А я болею за Диму Каминского. Давайте поддержим Диму Каминского. <клево> вот так вот хорошо. Давайте я вам тоже помогу, потому что это что-то как как-то у вас куца получается. Давайте на 3-4. <клево> давайте поддержим Диму Каминского. <клево> Итак, если вы считаете, что Дима Каминский должен попасть э, в остаться в смысле в фабрики, тогда присылайте единицу для того, чтобы его поддержать. Один, один, один. Один. Дима Каминский, если ты считаешь, что он заслуживает Это пришли единицу на 7888. за мной, потому что треба нацелать цифру 2 на 7888 и голосовать за Дениса Любимого. Не слушайте этого диверсанта. Это диверсант из другой команды. А, no. а, за, а за команду желтых мы не болеем, мы болеем за команду белых с надписями на... Ну и... ну и да, да, да. Итак, Дима Каминский, единица на 7-8-8-8. 7-8-8-8. Ну давай, Роман, скажи еще пару слов. Я тягну ковдру, У нас ковдра одна на двух, на жаль. Тому Поэтому двейка, мы и тянем, что называется. Тому двейка, смотрите, это знак Виктори. На 7 8, 8, 8 Да у нас тоже, Виктор и, а, по, Вот раз единица и еще единица Вот мы ее, конечно, так не скрещаем Вот так вот, две единицы Андрей, за Диму Каминского Давай с группой поддержки поговорим А то мы с тобой влаштовали тут батл между собой Ну, пообщайся Я смотрю у твоих ребят, что называется Вас кто проспонсировал? Известная вот эта вот э, не не, напиток На, с на провокационные вопросы не отвечайте Это мы скинулись с да, Я сути. Я перерахував всю свою зарплату в что говорит то ну, Что спрашиваете? Скажите, в кого вы верите? Мы, конечно же, верим в Дениса любимого Почему? Потому что мы изначально были еще за него, когда он был Дэнни Гроус, и попал к вам на фабрику как Дэнни Гроус. И потом уже поменяли ему на фабрике, псевдоним Денис Любимов. Поэтому вы невнимательно вообще смотрели выпуски «Хочу на фабрику». Как, вы, там кто, сказали, как что... кто попал? Под Нет. каким именем? Вот, бачишь, как вы сказали, стас, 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 стас. Под хочу на фабрику, снимать. в последнем выпуске вы сказали, что Денис работал так. под псевдонимом Дэнни Гроус и Майя в армию, шанувальниц. А все остальное это вопрос организации. Дэнни Гроус? Все остальное было вопрос организации. Взять это... А армию шанувальниц организовать. Голосуйте за наши, за наши голосуйте, надо, наши должны победить. Слушай, дай с людьми поговорить, что ты снова провокуешь, я не могу понять. <laughs> Ну, у нас же должен быть нас по сценарию, сценарию конфликт. Повторится у нас. Дайте мне спросить у решителя. Сережа, у нас должен быть конфлікт по сценарію. Да. да, он кивнул. У нас должен быть конфлікт по сценарію. Поэтому я вмешиваюсь вот, в ваш этот мирний діалог. Хорошо, Денни Гросс, понятно? Вот скажіть, вот переконайте всю Україну, чому треба голосувати за Дениса Любимого, які в нього є чесноти, які переваги і чому треба набирати 2 на номер 7888. Почему нужно голосовать за Дениса Любимого? Потому что сейчас на сцене очень много мальчиков, полудевочек, полумальчиков с такими же голосами, которые не разрешились. Украине нужны настоящие мужественные парни, артисты. И Денис полностью всем параметрам соответствует. У него мужественный голос, у него мужественная внешность, он артистичен, абсолютно не самовлюбленный. И он честный, открытый, искренний. И все поклонники не дадут соврать. Он перед тем, как уйти на фабрику, общался абсолютно со всеми, сидел ночами и отвечал на все вопросы и никого не камеру не крутить туда потому что вот так поэтому номер два на цифру два на номер 788. ну и вы, и, вы, и вы, вы, вы переконали Конечно. Треба это делать так, типа. Два на 7888 за любимого Дениса. Давайте попросим нашу плечалку. А ну. Значит, про этот, в поле трактор. Ну. Раз, два, три. В поле трактор, дыр-дыр-дыр, в дыр, дыр, наш кумир. Вот раз. Вот так вот. Каждый раз, каждый раз, когда смотрю... Ты, слушай, ты, сейчас, ты, сейчас, похож на Майкла Джексона в клипе, там, где вот там земля, вот это вот трактора, значит, сносят деревья. Вот, вот, вот так, что голову вниз наклони. Голову вниз наклони. Або Майкл Джексон был такой белый, как я, або я такой черный, как Майкл Джексон. Ну, скорее, второе. Итак, друзья, каждый раз, когда я вижу Романа Скрипина а, вот а, с этими и знаками Джексон. и символами, вот, вот, вот так вот два там и так далее, а, сразу понимаю, что у человека богатейший опыт политической агитации. Вот когда он так еще в камеру там присылает. Но у нас есть... Наша армия поклонников и э, за Диму. Девчонки, сейчас быстро по очереди каждый микрофон вы представляетесь и говорите, почему надо голосовать за Диму Каминского. А если считаете, что Дима Каминский должен остаться на фабрике, присылайте единицу на 7888. Итак, как тебя зовут? Катюха меня зовут, и я считаю, что Димка, он эталон мужской красоты. Девчонки, за Димку! Один на номер 7888. Так, хорошо, прекрасно. Как тебя зовут? Оля. Голосуйте все за Диму, он самый талантливый. Один на номер 788. Так, от а души как-то прозвучало. А да, и как спец тебе? Спец Я скажу, конечно. Ну, конечно. Я голосуем за Диму, он самый лучший. Отправляем один на номер 7888. Так, хорошо, первое. Дима, во-первых, на чужбине, потому что Дима из Минска, и здесь, в Киеве, да и вообще в Украине, у него мало кто есть, кроме там, ну, там родители приезжают, девушка его приезжает. И по большому счету, мы могли бы, конечно, сказать, что там, а, что там стоит какая-то громадная армия поклонников, но это не совсем так. Второе. Песню, вот эту последнюю, которую, после исполнения которой он попал в номинацию, ему дали всего лишь на все за два дня, времени отрепетировать и подготовиться не было. Третье. Вот так вот, если, знаете, откинуть все остальное, у Димы на самом деле есть собственный материал, его песни звучат в Европе, даже на каких-то европейских радиостанциях. Ну и самое последнее, я считаю, что это тоже как-то, когда фабрикант, фабрикант попадает, ну что называется, в свечение какой-то звезды, вот, он как-то тоже немножко получает этой звездности. Так вот, у Димы Каминского в последнее воскресенье, вот, на прошлой неделе не было никакой звезды. То есть, в отличие, там, допустим, от Дениса, который с Лаймой Вайкуле исполнил песню, Денис исполнил песню с одной из фабриканток. Вот, она тоже еще не звезда, поэтому я считаю, что ну, стоит быть как-то справедливо оценивать шансы и для того, чтобы поддержать человека, прислать единицу на 7888.